отюдите российскому христианству свободы даровать. Свобода вредна для простого народа. Нельзя почти привык, он сразу побежит туда, где больше платит денег. В общем, значит, не надо нам. Чего вам не надо? А вот этого самого закона нового про свободу. Какая же я наивная была, Степан Иванович. Ой, была, матушка. Была. Наше государство свой имеет путь. Этому бы царству только бы чуть-чуть. Лишь маленько дали дух перевести. Как бы мы блистали на своем пути. Ах, если бы Руси дать свободы, этому народу нужна великая цель. Этому народу обязательно нужна великая цель. Вот видите землю, где сотни тысяч христиан томятся под турецким игом. Так не пора ли покончить с этим навсегда? Значит, опять война? Садоводчик я, мусульмана не взять. Отскочи назад, да и кали опять. И хоть пуля в дуле, мусульману конец. Потому пуля дура, а штык молодец. Лучше нет науки, чем наука побеждает. Лучше брать наскоком, чем потом вас узнать. А нам мало двух, подавай миллион. Все погулим, помьем, да всех возьмем баллон. Баюшки, баю, ясный месяц, ясный месяц по небу плывет. Происходит при дворе. А при дворе ничего не происходит. Вот ты вверх идешь, а я вниз. Входи, граф. Давно тебя жду. Скажи, отчего у нас нет 100 пушечных кораблей? Родился снова! Законный, справедливый царь под сенью имени Петрова грядет народный государь. Грядет, как столб несокрушимый. Отборный гренадерский полк на голову разбит башкирской конницей Пугачева. Да, это уже не тот бунт,
что от дури до пьянства. Господи, вся Европа знает, как я вешать не люблю. Европа никогда не видела русского мужика с вилами и топором. Повелеваю вешать, вешать, вешать! Пугача, упокой, Господи, его душу грешную. Под огурчики, под огурчики, под грибочки, под грибочечки, просто так под рукавный занюх, под рукавный занюх. Пейте водочку, сладкую водочку, лишь она наш единственный друг. Еду! Человечество тобою истина и совесть суд, сей начальствовать страною велилепий грядут. Благодать на них сияет, памятник изображает свой из радужных лучей. Злость повержена скрежещет, пузом ябеда трепещет, глаз зовет твоих... Я слышал, ваше величество, что русские творчане имеют полную власть над своими рабами. Они могут их братовать, пытать, даже убить! Что вы, граф? Ни в одной стране крестьяне не видят такого прекрасного отношения к себе. И нет более кротких и гуманных господ, чем русские дворяне! Даст из фантастики! Возродиться! Возродиться! Возродиться наша мать! Возродиться! Гибкий стан да сахарные уста. Да ведь ты ж паук. Все под себя подгреб. Все за хар! Куда не плей себя! Братьям да племянникам! Проеды, заисты, трахвосты! Пошли все вон! Батюшка! Батюшка!